Нож итальянской фирмы Viper. Название ножа Viper Start 5840. Длина клинка 102 мм. Общая длина ножа 235 мм. Толщина клинка в обухе 3,5 мм. Масса ножа 176 грамм. Материал клинка сталь N690 кобальт. Рукоять выполнена из дерева кокоболла. Тип замка байк-лок. Клипсы расположены только с правой стороны, на перенос клипса на левую сторону не предусмотрен. Нож очень компактный, изящный, очень хороший рез. В руку ложится любым хватом. Заточка ножа из коробки просто бритвенная.